Каланки Марселя – это одно из моих самых любимых мест во Франции, куда хочется возвращаться снова и снова. Гордость Франции, провансальские фьорды, этот каменный рай, омываемый бирюзовыми волнами. Национальный парк, который простирается от Марселя и до Кассиса. Помимо удивительных гор, здесь можно увидеть и редких величественных орлов Боннери, парящих в вышине, ползающих под ногами провансальских саламандр. А у самой кромки воды можно иногда заметить даже дельфинов, резвящихся в прибрежной лазури. Лучший вид чаще всего открывается со скал, но с лодки можно увидеть просто сумасшедшие пейзажи. Читайте описание о самых красивых каланках.